Дмитрий и Мария уже давно были женаты, и их любовь только крепла с каждым годом. Они мечтали о семье и вскоре узнали, что ждут ребенка. Мария находилась на 9-м месяце беременности, и каждый день ожидания был полон радости и волнения. Дмитрий, хотя и был в командировке, всегда старался поддерживать связь с Марией, звоня ей каждый день и интересуясь ее самочувствием. Он с нетерпением ждал, когда сможет вернуться домой и встретить своего сына или дочку. Однако в один из таких дней, когда Дмитрий находился на работе, он получил неожиданное сообщение от Марии. Она позвонила ему с дрожащим голосом и сообщила, что у нее начались схватки. Сердце Дмитрия забилось быстрее. Он знал, что это может произойти в любой момент, но все же не был готов к такой спешке. Он вызвал скорую помощь и, не раздумывая, направился в больницу, где должна была родить его жена. Дмитрий понимал, что это самый важный момент в их жизни, и он не мог позволить себе опоздать. Когда он добрался до больницы, Мария уже находилась в родильном зале под наблюдением своего врача, который следил за ее состоянием на протяжении всей беременности. Врачи сделали все возможное, чтобы обеспечить безопасность матери и ребенка. Однако, когда пришло время рожать, произошла неожиданность. Мария родила темнокожего малыша. Это вызвало недоумение у акушеров, ведь оба родителя были белыми. Они обменялись тревожными взглядами, не зная, как сообщить Дмитрию о произошедшем. Акушерка и медсестра начали обсуждать, как лучше всего донести эту новость до отца. Главный врач больницы, увидев их смятение, решил взять на себя эту непростую задачу. Он знал, что для Дмитрия это будет шок, и подготовился к разговору. Когда Дмитрий вошел в палату, атмосфера была напряженной. Все ждали его реакцию на новость о чернокожем ребенке. Главный врач, собравшись с мыслями, подошел к Дмитрию и, сдерживая эмоции, сообщил ему о рождении сына. В палате воцарилась тишина, все ожидали, как отреагирует Дмитрий. Однако вместо шока и недоумения он улыбнулся и сказал: «Привет, Алекс. Я так долго тебя ждал». Все присутствующие были поражены его реакцией. Дмитрий рассказал, что его мать работала переводчицей и забеременела от африканца, который бросил ее, и она воспитывала его одна. Именно поэтому он всегда чувствовал связь с другими культурами и понимал, что цвет кожи не определяет, кто ты есть на самом деле. Теперь, когда он стал отцом, Дмитрий решил не повторять ошибок своих родителей. Он понимал, как важно быть рядом и заботиться о своем ребенке, независимо от его происхождения. Акушерка, медсестра и заведующая облегченно выдохнули, поняв, что Дмитрий не бросит своего сына и будет заботиться о нем, несмотря на все сложности. Дмитрий встал рядом с кроваткой, где лежал его новорожденный сын, и с нежностью посмотрел на него. Он знал, что впереди у них будет много трудностей, но также и много радостей. Он пообещал себе, что сделает все возможное, чтобы Алекс вырос в любящей и поддерживающей семье. В этот момент Дмитрий почувствовал, что его жизнь только начинается, и он готов к этому новому этапу. В его сердце царила радость, и он знал, что вместе с Марией они смогут преодолеть любые преграды ради своего сына. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.